17-18 век, тут была такая, так сказать, ну, христианские, так сказать, были волнения в связи с религиозными, так сказать, войнами. Ну, какими? Тут появились у нас так называемые униаты. Вот они гнали православных христиан. Но во дворе был мужской монастырь. В нем был монастырь, и там много было утвари всякой, золотое, серебряное, и были колокола. И большой колокол. Вот и они всю тварь, это было зимой, где-то в январе, и они повезли с нового дворя по озеру, и, видно, где-то попали, где тонкий лед, и этот воз с колоколом провалился под лед, и со всем скарбом, и со всем утварью церковной. И он до сих пор находится на дне. Когда наше озеро было еще, ну, природным, естественным, сейчас оно как бы окружено дамбой, искусственно, так сказать, является как бы искусственным водоемом. А в 60-х, 70-х годах, когда вот рыбаки сетями ловили, то цеплялись за этот колокол. Особенно осенью, когда вода спадала, то они, бывает, спадали. А бывает, когда озеро, вода снижалась, бывает засуха или что, и мало было воды в озере, то было видно чуть-чуть колокола этого Новодворского. Вот, да, как-то мы пытались в свое время, когда направили мне в этот приход, я об этом узнал, хотели этот колокол достать. Я, так сказать, служил на флоте, и там у нас была такая, я так электрик, но каждый, кто в механической части служил на корабле, они должны быть еще легководолазами. Вот. Ну, я приобрел акваланг, и мы хотели этот колокол как достать. Ну, ее то нашли ее, но от дамбы где-то он мне, ну, метров 200-300. И чем ее вытянуть, тем более он же ее засосал трясина, ил, где-то наполовину. Так он до сих пор и